знаете, мне кажется, что это, ну, как бы шантаж со стороны России. Какую-то жалость может вызвать. Ну, в принципе, я сегодня смотрела ее песню, неплохая. Она инвалид, и, как бы, это уже трохи было несправедливо по отношению к другим участникам. Есть Олимпийские игры, есть пара Олимпийских ну, то есть, это все что Те, що їх их Те, То, что она с инвалидностью, ну, я считаю, что это хорошо, что это показывает, что люди с ограниченными возможностями имеют такие же возможности, как и люди обычные. На мой взгляд, вообще это не совсем честно, когда разновесовые категории, без всяких, как бы, отрицательных эмоций к этой девушке, просто сама ситуация не совсем справедливая. Мировая аудитория, скорее ей красную дорожку, да, скажем так, выстелит, не будет объективно оценивать ее вокальные там способности или качество ее музыкального номера. Отрицательно. Ну, потому что она сразу будет сожаление вызывать. Ей будут сразу стоять высшие какие-то баллы. Должна же Россия вызвать чувство жалости, печали, знаете, вот, что вот... Ну, это все-таки пиар какой-то все имеют право приезжать, ну, если там не террористы и так далее. Ну, не знаю, вопрос спорный. Я не могу осуждать тут сильно. Мы считаем, что артисты, они вообще должны быть аполитичными, Если це... ну, она своими песнями несет не радость и несет позитив, то так. Думаю, что нет. Все ну, как бы есть же определенные у нас сейчас восприняты законодательные, не законодательные, но юридические какие-то документы, поэтому, мне кажется, это не совсем правильно. Ну, она же гражданинка России, она понимает, если она едет в Крым, какие санкции, поэтому, если она была в Крыму, однозначно нет. Ну, к оккупантам надо относиться, как к оккупантам, игнорировать и все. И я думаю, что многие страны Евросоюза, если бы проводили бы в Крыму, то они не приняли бы участие.